Всем привет, Владимир Николаевич с вами. И вот сегодня хотел с вами поделиться радостью. Установил камин и первый раз зажег его. Он просто обгорает, сейчас окна открыты все у меня. Ну все, огонек уже горит. Вот такой он у меня получился. От бревен защита. И в полу тоже плиточкой, видите, фрезеровано. Вот, так что все защищено. Вот осталось. Пришлось поставить стеклышко, чтобы бревна не нагревались, потому что плитку не могу я дальше ее шире сделать. Ну а в общем, вот так. Все здорово. Я доволен.